Чи здатен уряд та Нацбанк припинити вільне падіння гривні про об'єктивні та суб'єктивні чинники девалювації національної валюти продовжуємо розмову з відомим фінансовим та економічним аналітиком Олегом Устенком. Пане Олеже, доброго ранку, вітаю вас. Отже, з того розпочнемо. Ми чуємо настільки заспокійливих мантр від уряду, що все налагодиться, буде стабілізація гривні на прийнятному рівні курсу, але все одно спостерігається падіння курсу гривні. І які ваші прогнози? Це напевно найперше. що хочеться дізнатися і почути. Я думаю, что все, что мы видим в последнее время с точки зрения курса, я думаю, что это результат сразу работы двух факторов. Первый фактор это абсолютная разбалансировка государственных финансов. У нас серьезнейший дефицит государственного бюджета. Я об этом позже скажу. И вторая группа факторов это то, что связано с политикой национального банка. Я думаю, что национальный банк совершает ошибку за ошибкой. У всех еще на слуху та ошибка, которая была сделана на национальным банком Украины с точки зрения того, что э, был рекапитализирован НАК «Нефтегаз», э, день, э, облигации внутреннего государственного займа, которые были даны НАК «Нефтегазу» на сумму больше, чем 40 миллиардов э, гривен, были куплены национальным банком Украины. Я понимаю, что у нас с банка была, скорее всего, договоренность э, с рыночными игроками, что эти деньги, эта ликвидность не попадет на рынок, однако она попала на рынок, э, курс ушел вверх. Э, очевидно, тогда они справились не смогли. Я считаю, что была принципиальной ошибкой в ту неделю, когда мы должны были получать деньги от международного валютного фонда в пятницу фонд должен был рассматривать решения по Украине, а в понедельник рынок или во вторник рынок ушел просто в заоблачные дали. На тот момент времени надо было вообще просто приостановить деятельность рынка. На тот момент этого сделано не было. Сейчас ошибки прошлой пятницы, прошлой недели, когда национальный банк фактически сказал, насколько я понимаю, рыночным игрокам, что он выйдет с интервенции, то есть он давал четкие сигналы об этом, сказал, что будет сделано аукцион. На аукционе банк должен был продавать деньги в диапазоне, валюту в диапазоне 12,9-13,5. Я понимаю, что большая часть рыночных игроков выставила курс 13,5, однако Национальный банк, вот нарушив тот сигнал, который он посылал рынку, вышел с другим курсом с 13.55 или там, даже выше. В результате большая часть банков не смогла купить валюту, смогли купить только те, кто либо владел информацией, либо каким-то образом а об... да, совершенно случайно... случайно угадали решение Национального банка с тем, что они выйдут на 5 копеек дороже, вот они, в общем-то, и смогли купить валюту. Я понимаю, что большая часть рыночных игроков оказалась абсолютно недовольной. Сегодняшние действия вот, по факту на понедельник, угу. на... по факту, на понедельник, активно, на рынке фактически равна нулю, сделки практически не совершаются никакие. А, общие ожидания того, что во вторник а, Национальный банк должен сделать а, аналогичные аукционы. Если на, а, Национальный банк во вторник не сделает того аукциона, который от него ожидают, то есть какой-то правильный, прозрачный, по понятным правилам, и в соответствии с теми сигналами, которые они посылали на рынок, ситуация может успокоиться. Если нет, это значит, что больше немає активних операцій на цьому ринку. Скільки вона може тривати і чим це буде? День-два ожидания. Потом все зависит от того уже, как, не как будет вести себя регулятор, а как будут себя вести а, коммерческие банки. Коммерческие банки явно недовольны. А, что касается другого, другой группы факторов, которые играют не в краткосрочной, а среднесрочной, в среднесрочной перспективе, это, конечно, все, что касается украинского бюджета. Абсолютно очевидно, что бюджет дефицитный. Так а, плановался на 12,9 на этом уровне. Это а, очень но оптимистичный курс. курс планировался на уровне 12,9, да, но Проблема в том, что э, есть серьезнейший дефицит государственного бюджета. Изначальный параметр, который был по, э, выставлен по дефициту государственного бюджета, это 8,5% ВВП. Э, понятно, что экономика падала, показывала активное падение. Наш собственный прогноз фонда Блейзера до конца этого года экономика упадет минимум э, на 7%. Вот это общее ухудшение ситуации, необходимость mm -hmm. тратиться на проведение военных действий. Абсолютно очевидно, что это приоритет номер один сейчас для страны, восстановления мира в регионе или в целом в стране, да еще потом необходимость тратиться на восстановление юго-востока страны, оно увело дефицит государственного бюджета в отметку 10,1% ВВП. Это слишком много. У правительства нет другого выхода, как немедленно заняться угу. uh, урезанием всех возможных затрат. Я не говорю даже по поводу того, что, не, в общем-то, необходимо было бы uh, попытаться хотя бы остановить вот эту uh, коррупцию, колоссальный уровень коррупции, который Традиційно високий був для України, в общем-то, всегда. А це може бути одним із чинників чинників, які впливають на курс, ну, якраз спекулятивна складова. Я... Можливо, це психологічний, психологічний чинник, звісно, населення. А по-друге, бажання когось покласти собі якусь зайву копійчину, називаємо так. Я сказав би, що так, да, це може бути як один із факторів, але принципиально э, речь идет по поводу того, что страна, которая имеет такой вот большой дефицит государственного бюджета, скорее всего будет не в состоянии финансировать этот дефицит государственного бюджета, то есть фактически на внутреннем рынке занимать не у кого, а внешние рынки крайне неблагоприятны Это сейчас. пытание часа, я так разумею. Да, Сколько это... Это... Я думаю, что если не предпринимать какие-то адекватные действия, то в конце концов мы столкнемся с ситуацией, что будут серьезнейшие риски, связанные с монетизацией дефицита государственного бюджета. Простыми словами говоря, просто включат дополнительно активно э, печатный станок. Раскрутка инфляции, выброс ликвидности mm -hmm. на рынок и курс уходит э, в неопределенные дали. Я думаю, что времени для действия осталось достаточно мало. Либо национальный банк должен взять себя в руки и вести крайне жесткую, но продуманную политику э, и курсовую и как часть, или как более такую глобальную монетарную политику, потому что курсовая mm -hmm. часть монетарной политики, и тогда можно попытаться стабилизировать ситуацию. Стабилизировать ситуацию на каком курсе? На курсе 12 я в это неохотно верю, mm -hmm. но я верю в то, что ситуацию можно будет стабилизировать в каком-нибудь диапазоне там скажем от 13 до 15, на, на теперешний момент времени мне кажется это возможно. То, -то ваш прогноз по доллару 13-15 и чекати... Коли він, ну, принаймні, хоча б на якийсь час зупиниться на цій позначки, треба до середини цього тижня. Всередині тижня стане зрозумілим, який буде... Ну який рух буде в подальшому правду, точно так да То есть, в середині неділі ми будемо бачити, ми будемо розвиватися по відносительно оптимістичному uh -huh. сценарію, або уйдем просто в песімістичні, чому робимо в випадку оптимістичного сценарію. Купуємо, продаємо валюту, чи навпаки залишаємо і чекаємо наступного якого строку. Хочеться зрозуміти, що робити нашим глядачам зараз. Ну приблизно піддаватися паніці ажіотажу, чи навпаки, як би ви поважали? Я ну общий совет састи в тому, що во время паніки. зарабатывают, но точно не население. Точно не те, кто паникует. Да, не те, кто паникует. То есть... Правиль, правильная позиция и правильная стратегия во время паники переждать вот эти паничные такие всплески или падения, просто переждать какое-то время. Чуть да, тем более речь идет о том, что ждать не так-то долго. А, тем более купить валюту тоже не очень-то просто. Не так и просто. И у нас остается не так много времени. Ваш прогноз про инфляцию все-таки до конца року, как это співставити и с тем, как будет развиваться курс? Я боюсь, что прогноз по инфляции крайне неутешительный. Я думаю, что мы вправе с вами ожидать, что при оптимистичном сценарии уровень инфляции может находиться по результатам этого года где-то на отметке около 20%, может быть немного выше. Uh -huh. Но опять-таки все зависит от политики Минфина и Национального Банка. Если Министерство Финансов будет навязывать Национальному Банку покупку его обязательств, а в данном случае это означает фактически включение печатного станка, uh -huh. это крайне опасный будет тренд, и уровень инфляции может раскручиваться гораздо более такими высокими темпами. И надо помнить, що уровень 20% інфляції був історичськи вазможним для України. У нас були і более високі. Ми будемо слідкувати за тим, як все буде відбуватися. В середині тижня подивимося, можливо, все ж таки оптимістичний прогноз справдиться. Дякую, що сьогодні О, зранку спасибо. до нас завітали. Партнер показу торговельна марка ММСІС.